Компьютера. Да вы не имеете Причего права адвокатский компьютер смотреть Нет, не можем. Это адвокатский сейф. Вы не можете, Валерий. Вы не можете давайте, открыть, давайте, вы не можете открыть. помещение. Разделяем вы не имеете CPU? права открыть адвокатский сейф. Вы не сейф э, вы можете... Секундочку. Есть адвокатский сейф не имеете секундчик. права открывать. Есть сейф, есть который следователь считает за необходимое осмотрение. Нет, напичательно. Вы адвокат, вы считаете, что все эти могут быть документы, которые интересны? Сейф адвоката написано. Написано сейф адвоката. Смотрите, вот висит табличка. Вот видите, сейф адвоката Драгон. Снимите, пожалуйста, крупный план. Адвокатский сейф. На каком основании вы требуете открыть адвокатский сейф? На каком? На каком виду? Не, за, за, за сгоды властника да. на каком юридическом основании адвокат должен вам открыть сейф я не могу понять в чем в чем э... Просто так, он просит. основание какое он просит основание он просит господин просит так а, как а нет, а подождите, не давайте пили. МЧС вызовем и начнем пилиться. Так, подожди, подожди. Так. Не, с ну с что, с этой надо этой быть по последовательным. Если уже пришли по на область, то будем пилить. А, давайте, ну, давайте. вызывать МЧС. Ну, или я вызову. Я ну думал, что, давайте уже быть логичными до конца. Только логики нет, я что-то не вижу логики вообще там что происходит. Если а, Так, у меня села камера. Все. Угу. А батарейка тебя? Батарейка одна, а Вадика вторая. Слушай, ну на телефончик можешь посмотреть? Только он плавает, то есть там качество плавает, надо медленно это Тихий беспредел А ты можешь <клёх> быть в <клёх> <будет, плёх> данном выпадку в без предел. Но он может быть и бедным. Знаете, еще, вшу... <плёх> <плёх> Выходим, выходим, <плёх> ребята. <плёх> Значит, это самое. Пишем в протоколе с целью уникнуть Конкретной ситуации, в романс, если мы ее залишаем <плёх> <плёх> ну, Пожалуйста, кто еще, я Молодцы! Якщо не до... суд... якщо не дотримуються закону, а при цьому виконуються всі формальні з нашого боку дії... Сейчас я поснимаю, щоб вони нічого не підкинули, извините. Я поснимаю, щоб вдруг зараз наркотики тут знайдуть, какие-то, или патроны, или пистолеты, автоматы, бомбы. Откуда ты скажи? Кивая, Киева, давайте туда закрываем протокол. Закрываем протокол, да.